Всем привет, с вами Егор. Я сегодня буду снимать вот про этот камень. Его название селенит. Образование селенита связано, это я вам уже читал. Сейчас я в селените заключена энергия яркого солнца и в одной стороне, и внутренняя энергия Земли с другой стороны, концентрация двух начал в одном камне. Вот почему селение несет радость солнца и по какой земли. Уже древние люди 3-4 тысячи лет назад изготавливали из селена ритуальные сосуды, украшения, домашние утвари. Два начала камня наполнения Насти. Вот, два раз, вот здесь внизу. Селенита доставить вам много прекрасного мгновения в хмурые дни, будет напомнить и о яркой солнце дней вы почувствуете, что кусочек солнца у вас с собой, как луна. Вселенная освещает землю в темных ночи. Так селение будет отдавать вам свою энергию, запасную за сотни миллионов лет своей жизни. Это все. С вами был Егор. Всем до свидания. Кому понравится видео, пишите в комментарии, про что мне еще снять видео. Всем пока!